В общем, подписчики, вот этого уроблена ветер мне, блядь, извините за выражение, сломала дверь. Типа говорится, сидел спокойно себе, минус дверь. Тут, во-первых, вообще один, получается, снесло вообще выдера, а другой вообще прям внутрь зашел. Охуенно! Спасибо, папаша. Хотя бы это не папаша сделано. Я думал, она вынесет вот эту мне палку, а вынесла саму дверь. Спасибо.